Хочешь капучино от Рафаэля? Тогда заходи на страницу челленджа «Улыбайся с Мак Кафе» в ТикТок, снимай видео с эффектом стаканчика Мак Кафе под официальный трек и покажи, как он поднимает тебе настроение. Выложи свое видео с хэштегом «Улыбайся с Мак Кафе» и получи шанс на промокод на бесплатный маленький капучино. Рэпись, лично промокод. Даже если все очень плохо, и на улице грустные будни закрывают дверцы, улыбайся как можно громко, сохраняй меня берегом своего сердца. Ты меня ловишь руками, как солнечного зайчика, а я скольжу по твоим губам. Ты выдыхаешь на меня бура дуванчика, чтобы я тебя не поцеловал.